600 долларов. Столько стоил 29-дюймовый телевизор, который 5 лет назад купила жительница Японии Нацуку Самадзима. 30 долларов. Столько ей нужно заплатить сейчас, чтобы отправить технику в утиль. Это обязанность каждого японца, закрепленная в отдельном законе. Японцы готовы оплачивать избавление от старой техники. Они уверены, чистота и экология дороже денег. Избавление от бытовой техники в Японии – многоступенчатая структура. Для того, чтобы подать заявку на переработку ненужного телевизора или холодильника, достаточно заполнить специальный бланк, внести имя, адрес и кодовый номер товара. В любом почтовом отделении есть каталог с перечнем цен на утилизацию всех категорий бытовой техники. Стоимость зависит от габаритов. Выбросить телевизор с экраном от 16 дюймов и больше обойдется в 3000 йен. Это больше 30 долларов. Отслужившую свой срок бытовую технику свозят в сортировочные центры и отправляют на предприятие по переработке. За считанные секунды мощное заводское оборудование превращает технику в груду осколков. Ежегодно жители Японии выбрасывают свыше 10 миллионов телевизоров. Их перерабатывают на 80%. На выходе получают сырье для новых моделей. Все производители товаров обязаны делать маркировку международными универсальными кодами переработки. Это необходимо для упрощения процедуры сортировки перед отправкой на утилизацию или вторичное использование. Коды – это специальные знаки, обозначающие материал, из которого изготовлен предмет. Такую маркировку ставят на бытовой технике, батарейках, аккумуляторах, изделиях из стекла, бумаги и пластика. Экологи подсчитали – переработка вторичного сырья обходится в 4 раза дешевле, чем первичное производство. Действие специально принятого закона распространяется на телевизоры, стиральные машины, холодильники и кондиционеры. Для того, чтобы Япония не превратилась в свалку, все компании и производители обязаны иметь предприятие по утилизации. Утилизация старой бытовой техники ежегодно дает Японии свыше 1 миллиона тонн железа и примерно 50 тысяч тонн цветного металла. Если заменить 188 миллионов единиц бытовой техники в Европе на современные энергоэкономичные приборы, то сэкономленной энергии хватит, чтобы обеспечить в течение года 10 миллионов домашних хозяйств. Это примерно три таких города, как Москва. Закон о переработке старой бытовой техники действует в Японии с 2001 года. Он налагает обязательства на потребителей, но не предусматривает санкции за их невыполнение. Теоретически, каждый японец может выкинуть телевизор, не тратясь на утилизацию. Но есть шанс, что он получит его обратно, как потерянную вещь. Такой поступок обязательно осудят соседи. В Японии угроза стать объектом порицания – эффективная альтернатива денежному штрафу за неоплаченную утилизацию. Скажите, что, что пусти высокие стандарты, какие есть в Европе? Щоб запровадити у нас, то нічого воно не заважає. У нас, як кажуть, Міністерство екології теж вже прийняли такі документи на все-таки для того, щоб займатися утилізацією. І є постанова Кабінету Міністрів. На це треба треба комусь, все таки серйозним цим питанням зайнятись. Комусь треба. Розробити і довести до, до кінця, і комусь треба і в Верховній Раді дати. це. Ну, ми, ми зараз серйозно теж взялися за це питання, і наш інститут у Ну, Я думаю, що треба, по крайній мере, на наші початкові документи, вони є, їх треба розвивати і треба, треба не тягнути, а треба втілювати це в життя, тому що. Подальше це збирати брухт, металобрухт і все і за по всій Україні. Це, це загроза для життя людей, це загроза в цілому для самої, для самої країни. А от ось як ви вважаєте, є така проблема в українському менталітеті? Що з одного боку заощадливість, ось якщо бабусі, пенсіонери, вони ось ті. Побутові прилади, які вже 40-50 років вони їм і користуються. І люди, які поміняли, але ось десь Не знаю, куди їх йдеть. В ліску викидують, тобто зовсім не везуть на сполучених. Я скільки. розумію. Во-первых, нету этих фірм, які би приймали, во-вторых, має бути сильна законодательная база і жестокая, і. И... Наказывалась. Попробуй в Германии выбросить холодильник там или там э, телевизор куда-то в посадку. Тебе мало не покажется. Да. Ты получишь такой штраф, который ты, в общем-то, это. Но для того, чтобы утилизировать тот же холодильник, тебе обойдется 100 евро. Ты забыть, ты будешь платить, потому что его кто-то должен разобрать, кто-то, как говорится, мы уже вели на эту тему, поразобрать, поразэто, это надо все, все это дело сделать, но это должно быть законодательно, это должно быть наказуемо очень сильно, и тогда все поедет. Мы еще ж, мы люди еще постсоветские, закон написал, выполнять не хотим, а мы должны выполнять, а для того, чтобы выполнять, надо чтобы были законы. Но для того, чтобы законы опять-таки выполнялись, надо наказывать. Нравится это, не нравится. Политика кнута со стороны государства и всех людей была. Тут заинтересовано не, то, не так. У немцев, если ты выкинул туда, то на тебя тут же сосед напишет, сосед выбросил туда. Это считается правилом хорошего тона, а не плохого. А нас... С мусором поехал в одну посадку, потом в другую посадку, потом выкинул в третью посадку и так далее. Этого делать категорически нельзя, за это надо наказывать. Но это должна быть, я же говорю, опять-таки законопослушная страна, до которой нам это. Но ну, надо, надо проводить, надо за это браться. Чем дальше мы будем это тянуть, тем мы будем засыпаться, засыпаться и засыпаться мусором. Его надо переработать, Нужно ставить мусороперерабатывающие заводы. Нужно... Я же говорю делать именно, это что же если утилизация? Это же просто, это завод надо и там и металл передробить, и полистирол передробить, и пенополиуретан передробить. И его надо разделить, и то доставить. Это же надо, надо все потом куда-то его утилизировать, его надо или пустить его опять-таки на на, на какие-то производства там отдать. Дальше это должен быть скорее всего, какой-то экологический взнос, который должно платить и предприятие, вот, например, в том числе и наши, те, они должны платить за это дело, чтобы потом люди, когда покупают это, ну и потом, когда все вот это вместе, и государство, и предприятие, в конечном счете, выделяются, определяются фирмы, ті, які будуть делать эту утилізацію, вони ж должны быть в каждом э в каждом городе там районі где-то собирать. А так просто сказать, а оно будет, а не будет просто так. Просто так не бывает. Надо собирать. Не думал, что таке подібне підприємство відкрилося в Росії. Ви настежите які ось помилки, які досягнення є у тих підприємств, які тільки почали працювати. Ну, во-первых, опять-таки, не все там привозят им, а там по городам не все принимают, не знают, куда их девать, тот же телевизор привезли там и так далее. Второе, им не платят, рассказывают, потом не выплачивают деньги, это затрачивают и так далее. Есть у них серьезные вопросы, они пытаются делать, но Россия, я смотрю, берется серьезно к этим вопросам. Сказать, что они это быстро решат, нет. Но надо в конце концов начинать, начинать работать. Ошибок много, я и начинают оплаты. И второе, и от утилизации, захоронения, куда его, что девать. Должны быть определены специальные, значит, как говорится, такие свалки, которые дальше там засыпаются и так далее на века. Ну, в общем, это громадный вопрос. И мало того, надо же им платить за то, что они это делают. Ведь это же... Ты ж тут не заработаешь много на том, что ты разберёшь холодильник, кроме как там э е, получишь какой-то там дозу не того, чего ше надо. Поэтому надо, ну надо делать. Я считаю, что правильно сделание. Мы уже отстаём. Нам тоже надо этим заниматься. Вот, я полагаюсь, с чего потрібно почати? З нормативної бази чи з пропаганди серед населення? З нормативної бази паралельно пропаганди пропаганда населення повинна йти, е это немедленно. У нас, я же говорю, есть документы, но это случайно, что мы знаем. Есть документы те, которые мы случайно знаем, кабинета министров, есть документы министерства, есть это. Но должно быть параллельно, должна быть пропаганда капитальна, должны быть и до магазина, до каждого покупателя, он должен четко понимать. Мы же опять, я же возвращаюсь к тому нашему главному Лозунгу, который у нас записано в нашій стратегії «Україна порядок денний на 21 -е століття, чітко написано. Живе добре зараз і дай жити поколінню, яке йде після тебе. Все буде барбальне. Ви, в принципі, вже озвучили це, але ж все таке, щоб ще раз повідомився. А як планується вирішення цієї проблеми на підприємствах ходимо рух панування? конкретно вже якщо касатися ось... по утилізації ви маєте на увазі ну во-первых ми э, хоть немного утилізуємо. мы даже свои там продукции или нас же есть гарантійні мастерські которые находятся на території україни они наприклад там или холодильник или там плиту или там стиральную э, машину И если видят, что она дальше не годится, они ее дальше разбирают, они там и Фрион, как говорится, отбирают и так далее, и так далее. То есть мы занимаем утилизацией, но это опять-таки это ну, инициатива. наша инициатива. А в принципе, в принципе э, мы готовы, готовы наше предприятие взять. И мы готовы, например, я бы, например, бы это дело поручил бы институтам нашему исследованию, мы готовы отдать бы. Одної з предприяті, які би займалися серйозно закупило закупіла оборудовані всі і серйозно всю утилізація. Як я вже говорю, то мусоропереробатуючи завод, а то завод по утилізації говорити, домашньої техніки. А якщо ви маєте такі дані, скажіть хтось з інших фірм, які ну іноземних, які побутову техніку виробляють, займаються ось. переработка этих старых своих выработок, нет? Не, ну в Европе есть и так и фирмы занимаются, а в основном фирма открывается, подписывает договор с государством, что она будет делать то-то, то-то, государство какую-то часть э, э, им оплачивает, какую-то часть они там сами зарабатывают, какую-то часть они передают на те предприятия, которые обязаны в них взять отходами и так далее. Они существуют. То есть это бизнес, господи. Экология, я опять, ну я же вам сказал начало, я этим и закончу. Делай все, чтобы жить сегодня хорошо, хорошо дышать, не болеть. И думай постоянно, думай о том поколении, которое придет после тебя. И все получится.